CSR committee comprised of our, some of our board members. Over the years they've been critical in developing the strategy that the American Chamber of Commerce has been using to help roll out corporate social responsibility, international best practices in Ukraine. И на протяжении уже год лет они работают над тем, что они внедряют нашу стратегию КСО и, в принципе, имплементируют, и выравнивают нашу работу таким образом, чтобы такая стратегия обязательно применялась, реализовывалась в работе наших компаний в Украине.

The main goals of our organization in regards to corporate social responsibilities is to share international best practices among our members so that they can become more efficient and effective in implementing in Ukraine. We're also very interested in promoting transparent CSR practices among the larger Ukrainian business community that's outside of our membership. Также мы занимаемся тем, что мы продвигаем такую прозрачность в корпоративной социальной ответственности среди тоже крупных компаний, которые не являются членами нашей торговой палаты, которые вне нашей палаты. Но таким образом мы пытаемся улучшить ситуацию в Украине. Большое, что они могут сделать, это э, та сфера, в которой они являются экспертами, в которой они э, располагают большими финансовыми структурами, организационными возможностями. Это та сфера, в которой они действительно могут делать инновации и приносить э, благо обществу. Э, корпоративная ответственность в Украине на самом деле началась, как мы знаем, э, такое активное развитие корпоративной социальной ответственности в Украине началось э, несколько лет назад. До этого ее, конечно, осуществляли большие компании, и вот сквозь маленькие, но вот развитие огромное, началось только несколько лет назад. На данный момент многие компании занимаются филантропией, действительно, благотворительностью, многие также занимаются корпоративной ответственностью для исправления определенных рисков, которые стоят перед их бизнесом. Но также есть компании, которые интегрируют корпоративную и социальную ответственность в свой целевой бизнес, то, что они делают наилучшим образом, и посредством этого приносят благо обществу. Как мы в Телено считаем, вот две цели корпоративной ответственности стратегии Телено ⁇ это увеличить позитивный вклад бизнеса в развитие общества, а также создать ответственный бизнес. Что мы подразумеваем? Мы стремимся максимально увеличить позитивный вклад нашего бизнеса в общества посредством различного употребления, например, мобильных технологий, а те технологий для развития общества. Мы э, находимся только в начале этого сложного и непростого пути. Нам тяжело, потому что э, мирового устоявшегося опыта, вот такого, таких готовых кисов, которые можно взять и применить в своей деятельности, их еще нет мы делаем ошибки, и каждое такое решение дается довольно непросто. При этом уже сейчас uh, компания Киевстар полностью удалила весь взрослый контент с uh, наших ресурсов. И мы очень серьезно работаем над тем, чтобы разработать практику и рекомендовать ее нашим партнерам, контент-провайдерам в отношении работы с этим вопросом. Uh, мы uh, сознательно отказались от четырех предложений, которые поступили в наш реализации проектов. Один из таких проектов вы сейчас можете, например, наблюдать в эфире, который реализует наш компонент. Но мы решили для себя, что мы не можем эксплуатировать доверие наших абонентов. Мы применяем практику ответственного маркетинга в направлении маркетирования аудитории несовершеннолетних. Поэтому вы знаете, у нас есть мобильный бренд Juice, он э, таргетирует в том числе и несовершеннолетних молодых людей, Мы применяем практику ответственного маркетинга, которая обязательна для выполнения всех сотрудников компании ТЕСТА и всех партнеров-подрядчиков, которые работают с этим направлением. Например, наша программа «Мобильная культура», которая направлена на то, чтобы популяризировать этические правила, этичные правила использования мобильной связи в обществе. И вот последний ее пример – рекламная социальная компания Бокер Могу Розмогу, вы можете видеть на улице городов Украины. И, кстати, только в этом году в направлении формирования мобильной культуры «Фильмстар» инвестировал более 400 тысяч долларов, потому что это обычные рекламные бюджеты, никто не делает скидки на деятельность такого направления. Казалось бы, если в этом смысл, ну, после всего, что я сказала, зачем бизнес это делать, если в этом смысл, когда все это разрешено, нужно, по сути дела, не особо Давайте посмотрим на факты. За э, все время э, своей работы, представили нашу свою в декабре 1997 -го года, мы инвестировали, э, совершили прямых инвестиций в развитие нашего бизнеса более 3, -3 миллиардов долларов. Э, э, при этом. Первичные оценки, которые делают специалисты рынка в отношении стоимости компании, колеблются от 15 до 25 миллиардов долларов. Разница в большинстве своем – это и есть стоимость позитивной репутации, которую они создали, путем социальных инвестиций и путем правильных решений. И э, сейчас, когда мы делаем исследование общественного мнения в отношении нашей компании, мы знаем, что 38% украинцев уже считают места лучшей компанией в Украине. И мы стараемся двигаться в этом направлении, чтобы подтверждать это, эти оценки. Таким образом, решения готового устоявшегося системной программы ну, еще нет. Его ну, нет на рынке, его ну, нет в ну, мире. Его выработки самостоятельно. Возможно, у многих из нас перед разными бизнесами стоят такие же вопросы. мы в глубоко уверены в том, что настоящая социальная ответственность начинается именно на этом базовом уровне, откуда от нам всем достается Спасибо. Меня как раз есть баланс Миша. Тим, які є наші завдання в бізнесу, і між тим, що очікує від нас в нас суспільство. Звичайно, то досить непросто знаходити цей баланс, деколи може бути перекос чи в одну чи в іншу сторону, але тим не менше, це якраз завдання, я вважаю, кожного бізнесу, якщо він є соціальні відповідальність, знаходити цей баланс. І, звичайно, хочу сказати, що в основі цього балансу якраз лежить діалог. Неможливо досягнути балансу, не знаючи, що від тебе очікує, та чи інша сторона, той чи інший. І саме наша компанія поставила собі за ціль провести оці діалоги, бо часом вони були формальні, часом неформальні, з усіма стейкхолдерами, які якимось чи іншим чином впливають на наш бізнес. Цей процес зайняв нам приблизно 2 роки, і в результаті цього процесу ми поспілкувалися з багатьма стейхолдерами і випустили в Україні соціальний звіт. Це був перший соціальний в Україні, який був е, зроблений за міжнародними стандартами. І якщо буде бажання, в мене там є на столі з радістю поділюся копіями чи, можливо, навіть його завантажити на нашій веб-сторінці.